Тебя точно убьет хозяйка квартиры, когда увидит новые дефекты, которых раньше не было. Маленькие дефекты со временем превращаются в большие проблемы. Сколы, трещины, царапины – все это портит вид и убивает уют. Но не спеши паниковать. Я занимаюсь реставрацией и знаю, как вернуть красоту и сохранить ваш интерьер в идеальном состоянии. Зачем тратить деньги на внеплановый ремонт или покупку нового, если это можно восстановить? Паркет, двери, окна или мебель – все это может выглядеть как новое. А главное, я сделаю все быстро и качественно. Хочешь спасти свою мебель или освежить паркет? Напиши мне, и мы вместе подберем лучшее решение. Успей записаться на реставрацию, пока дефекты не стали катастрофой, и твоя хозяйка никогда не узнает о твоем маленьком секрете.